Вкусного всем! Соус Марки. Историческая классика провинции Фермо. Итальянская паста с соусом манчеранчини с костным мозгом и потрошками. Основа рецепта известна с 15 века и является символом северо-восточной провинции Марки. Основа соуса для пасты похожа на баланьезе, но с обязательной добавкой из куриных потрошков и желательно костного мозга. Обязательный ингредиент – белое вино, им славится этот регион, и обязательно долгое тушение – около двух часов. Запах рагу, а итальянцы все эти соусы, болоньеза, карбонара и другие подобные называют рагу, является символом дома и домашней кухни. Кстати, рагу соус к пасте пришел в Италию из французской кухни, значительно при этом изменившись. Такой вот взаимный культурный обмен. Ингредиенты – традиционные овощи для томатных соусов, сельдерей, морковь, лук и томатное пюре. Используют именно пюре, а не традиционную для нас томатную пасту. Но об этом позже в процессе готовки. Мясо, говяжий фарш, куриные потрошки и костный мозг. Легче всего его получить из говяжьих костей. Смесь масел для жарки, оливковое и сливочное бульон и белое сухое вино. Лучший вариант для этого блюда, но может быть и красное. Специи мускатный орех и пара гвоздичек, сыр пекарина. Овечий твердый сыр характерен для этой провинции, но не будет грехом заменить его на обычный пармезан. И паста. У нас спагетти, хотя классикой для этого блюда является кампофилон. Более детально о продуктах в процессе приготовления. Подготовка продуктов несложная и довольно быстрая. Нарезаем овощи, лук, морковь и стебли сельдерея. Это традиционная смесь для пасты почти для всех регионов Италии. Нарезаем мелко, они должны почти все отдать соусу. Затем нарежем потрошки. Это сердце почки и печень, тоже довольно мелко. Их можно было бы и перекрутить в мясорубке, но так они будут выглядеть более эстетично в блюде. Плюс они, в отличие от остальных ингредиентов, сохранят в себе вкус, не смешивая. Также нарежем костный мозг, чистом виде его не продают, как правило, но достать его довольно просто. Попросите мясника обрубить оба края у кости, чтобы обнажить мозг. А затем дома выньте ручкой ложки или вилки мозг из тубы кости. Тот объем, что вы видите, из одной косточки длиной 15-20 сантиметров. Проверяйте пальцами на ощупь, чтобы сколы кости не оставались в массе. Переходим к плите. В сотейнике или в кастрюле с толстым дном растопите сливочное масло и добавьте оливковое и хорошо нагрейте. Смесь этих масел идеальный вариант для любого итальянского соуса раху. Затем добавляем также классическую итальянскую смесь овощей из нарезанного стебля сельдерея, лука и моркови. Тушим до их размягчения минут 5 на среднем огне. Не доводим до поджаристости, допускается только легкое пожелтение. Когда желаемое достигнуто, в смесь стало сливочной добавляем мясо. Все мясо – это и фарш, и потрошки, и костный мозг. Фарш, кстати, можно говяжий или смешанный, свино-говяжий. Но лучше говяжий, а лучше всего из пашины. Ее еще называют в Италии капюшон монаха. Это жесткая, но, пожалуй, самая насыщенная говяжьим вкусом часть души. Мозг также придаст яркий привкус говядины и сливочный мясной вкус. Минут через пять, когда говядина немного проварилась и поменяла цвет, добавляем вино. Лучше белое и обязательно хорошее. Также сразу добавляем специи, мускатный орех и гвоздику. Этим необходимо сгладить вкус и запах субпродуктов. Пока перемешивали, алкоголь из вина выветрился. Добавляем томатное пюре. Томатное пюре это не паста и не соус. Это измельченные и очищенные от кожуры и семечек помидоры. Делается это быстро. У помидоров надрезают кожицу крест-накрест и обдают кипятком. Затем очищают и измельчают. Мы используем свою, которую консервируем на зиму. Распространенную у нас томатную пасту в Италии, кстати, применяют крайне редко. Она производится с кожурой и семечками и имеет совершенно другой вкус. Добавляем по ложке соли и сахара, накрываем все это крышкой и оставляем тушиться около двух часов но будем следить за густотой. Так периодически помешивая, контролируем, чтобы соус не был слишком густой и не пригорал. Для этого добавляем говяжий бульон. Мы готовим его из фюме. Рецепт есть на нашем канале. Готовить его быстро. Растворить замороженные кубики концентрата в воде и все. Бульон добавляем по мере необходимости. 250-300 мл должно для этого хватить. Соус не должен быть сухим. За полчаса до готовности добавляем щедрую горсть натертого сыра. Лучше, если это будет пекарина, твердый овечий итальянский сыр, типа пармезана. Но можно и пармезан. Перемешиваем и пробуем, если помидоры и вино кисловаты, а итальянское вино и помидоры как раз сладковаты. Добавляем сахар. Соус ни в коем случае не должен быть кислым. А возможно необходимо и досолить. Убавляем огонь до минимума и томим оставшиеся полчаса. За это время отварим пасту. Подаем на подушки из пасты щедро посыпав тертым сыром, пекарина или пармезан или смесью этих сыров. Мы приготовили подушку из спагетти. Традиционно это кампофилон, яичная лапша из твердых сортов пшеницы, похожая на тальятелло. Кампофилон, кстати, одна из двух итальянских паст, за которыми Евросоюзом признано региональное историческое право так называться и производить только в обозначенном регионе. Поэтому ее достаточно сложно найти. Запах у блюда мясной, с нотками овощей и сыра, настоящий итальянский. Вкус ярко выраженный говяжий, с кусочками Потрошков, меняющих вкус каждой ложки. При этом томатно-овощной, настоящий вкус итальянского соуса рагу, будто вы переместились в благодатный сосновый рай северо-восточного побережья Италии. Приятного аппетита! Бун аппетито! Совершите кулинарное путешествие в Италию! А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь на канал и будьте здоровы!